церковь, приветствую всех словами великой радости и надежды. Христос, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Богу! Дорогие сестры, Игорь читал Евангелие от Луки, я буду читать Евангелие от Матфея. Читаю 28 главу 1 стиха и ниже. «По прошествии же субботы, на рассвете первого дня недели, пришла Мария Магдалина и другая Мария посмотреть гроб. И вот сделалось великое землетрясение, ибо ангел Господень, сошедший с небес, приступил, отвалил камень от двери гроба и сидел на нем. И вид его был, как молния одежда его бела, как снег. Устрашившись, его стерегущие пришли в трепет и стали, как мертвые. Ангел же, обратив речь к женщинам, сказал, не бойтесь, ибо знаю, что вы ищете Иисуса распятого. Его нет здесь. Он воскрес, как сказал. Пойдите, посмотрите место, где лежал Господь и пойдите скорее скажите ученикам его, он воскрес из мертвых и предваряет вас в Галилее, там его увидите. Вот я сказал вам. И вышедши поспешно из гроба, они со страхом и радостью великой бежали возвестить ученикам. Когда же шли они возвестить ученикам его, Исея Иисус встретил их и сказал, радуйтесь. И они, приступившись, ухватились за ноги его и поклонились Ему. Братья и сестры, воскресение Иисуса Христа ⁇ это фундаментальная плита всего евангельского. Учения. Не будь воскресения Иисуса Христа. Евангелие не было полноценным. Да, смерть это хорошо, но мы выдумали, что дальше. Но именно воскресение Иисуса Христа делает Евангелие законченным благовествованием и радостным благовествованием. Ну, как это выглядит? Если бы сегодня нам сказали, что умер какой-то близкий нам человек, который нам много помогал, у нас с ним были хорошие отношения, и вот нам сказали, он умер. Это было бы для нас радость. Нет, Братья и сестры. вот так же обстоит дело с Христом, когда мы знаем, что он только умер. Это не радостная весть. Но когда мы знаем, что он умер и воскрес, вот это есть радостная весть. Евангелие Апостол Павел пишет 1 Коринфяна. Напоминаю вам, братья, Евангелие которое я благовествовал вам, которое вы приняли, которым утвердились, которым не спасаетесь, если только преподанное удерживаете так, как я первоначально преподал вам. То есть, что Христос умер за грехи наши по Писанию. Погребен был, и в третий день воскрес по Писанию. И в третий день воскрес по Писанию. Братья и сестры, сегодня есть множество свидетельств о воскресении Иисуса Христа. Я назову лишь некоторые. Сегодня могила, в которой был похоронен Иисус Христос, И она свидетельствует нам о некоторых вещах. Прежде всего, могила свидетельствует, что он там был. Он был похоронен в этой могиле. Братья и сестры, он был, потому что он умер на кресте. И умер не за свои грехи, а за наши. Он умер за наши был грехи и похоронен в этой могиле. Но сегодня могила пуста. Ангел сказал женщинам, подойдите, посмотрите место, где он был положен. Да, он там был положен, он там был обвит пеленами, но вот они пелена лежат, а его нет. Он воскрес, и могила пуста. Если вы сегодня подойдете к могиле Магомета, он там. Подойдете к могиле Будды, он там. Подойдете к Конфуцию, кому угодно он будет там. Только могила Иисуса Христа. И сегодня там. Храм Господень, Святая Базилика, храма Господня. И туда ходят туристы, чтобы убедиться своими глазами, что она пуста. Он воскрес. Аллилуйя. Аллилуйя. Слава Богу. Братья и сестры, о воскресении Иисуса Христа свидетельствуют очевидцы этих событий. Продолжая 15 главу 1 послания Каримка, нам Павел пишет, что потом Христос явился в Киеве. Потом 12, которые возлежали с ним на вечере. А потом 500 братьям в одно время, которые почили, а некоторые из них до сих пор живы. То есть Павел уже тогда проповедовал Евангелие, были люди, которые были очевидцами, они встречались с воскресшим Иисусом Христом. Ну, знаете, братья и сестры, на суде обычно нужно два, ну, три свидетеля. Сказано, при двух или трех свидетелей да будет твердо всякое слово. Воскресение Иисуса Христа имеет 500 и более свидетелей. Воскресение Иисуса Христа доказывает церковь, которая существует. Христос сказал, создам церковь, и врата ада не одолеют. С момента создания церкви, плюс-минус, до сегодняшнего дня, прошло две тысячи лет. Больше, да, меньше. Как только дьявол не пытался уничтожить церковь. Убивали, Сжигали, бросали диким зверям на растерзание театра, гнобили в лагерях, морозили на северах, мучали на дыбе, что только дьявол не делал, чтобы церкви не было. Но она есть. Господь сказал, я живу, и вы будете жить и врата ада не одолеют. Где сегодня Римская империя? Где сегодня гитлеровский фашизм? Где сегодня коммунизм Карла Где они? Их нет. А церковь есть и прославляет Иисуса Христа. И знаете почему? Потому что Он воскрес и сказал, вот я с вами во все дни до скончания о воскресении Иисуса Христа Свидетельствует Воскресный день Вы знаете что до воскресения Христа у этого дня не было названия Мы только с Мирославой В пятницу об этом говорили Это был первый день Недели После субботы Это был первый день недели Бог так устроил что до воскресения Иисуса Христа у этого дня не было названия. Но к концу первого столетия этот день имел уже свое название. И мы читаем в книге Откровения, Иоанн пишет, и я был в духе в день воскресный. Я уже был в духе в день воскресения» – Это первая глава. Братья и сестры, для чего Христос дал нам этот день воскресенья? С названием Воскресение Иисуса Христа. Чтобы каждый из нас мог прийти в этот воскресный день, вот на это святое место, в дом его, с разбитой душой, с определенными проблемами, нуждами, переживаниями, а мы в рассеянии у каждого свои проблемы. И здесь где нас двое или трое, насладиться радостью общения с воскресшим Иисусом Христом. Как тогда Христос в, тот, в ту раннюю, раннее утро, той ночью, как это сказать, что, на темно было, сумер, Христос приветствовал женщин, которые были напуганы смертью Христа, репрессиями книжников Белого Фарисея, но они шли движимой любовью к гробу, чтобы оказать какую-то вот ритуальную честь своему возлюбленному Господу. И Господь их встретил и сказал, радуйтесь. Радуйтесь. Праздник Пасхи. Это праздник торжества и радости братья сестры у меня это 28 пасха 26 пасок мы праздновали со своей женой в разных церквях в разных обстоятельствах в домах клуба музыкальных школ, в музыкальных школах местах столько отдаленных в дет в домах престарелых в маленьких церквях в селах, в больших церквях. Даже во время ковида мы на даче праздновали праздник Пасхи. У нас там было 30 смельчаков, дети. Слава Богу, никто не заводил. А и сестры, и всегда этот праздник сопровождался радостью. Радостью воскресшего Иисуса. У меня в конспекте, э, в конспекте враги и сестры, всем пунктов, которые объясняют, почему праздник Пасхи – это праздник радости. Но у меня есть к вам радостная Я все говорить не буду. Я все говорить не буду. Скажу только некогда. И первая причина для радости в праздник Пасхи, братья и сестры – это победа. Это победа Иисуса Христа. Вот сегодня наша страна, вы, я бы даже сказал, отбивается. И просто она вынуждена отбиваться, отмахиваться. Сколько проблем, да? сколько напряжений, сколько сил. И вот представьте себе, вот просто вот пофантазируйте, представьте, нам завтра говорят, все, мы победим. Какой бы эмоциональный восторг охватил бы наши сердца. Сколько было бы радости, что все, теперь города не будут разбиваться, дети не будут страдать, не будут сиротами оставаться, не будут плакать жены умерших солдат. Сколько было радости. Братья и сестры, я хочу сказать, что Христос одержал больше побед. Это была мега-победа, братья и сестры. Это была победа вселенского масштаба. Христос победил дьявола. Любовь победила зло. И жизнь победила Поэтому сегодня апостол Павел говорит, смерть, где твое жало? И ад, где твоя победа? Благодарение Богу, даровавшего нам победу, Господом нашим Иисусом Христом. Христос не только победил, Он дает эту победу детям Своим. Иоанн в книге Откровения восклицая говорит, они победили Его, то есть дьявола, кровью Агнца, словом свидетельства своего, и не возлюбили души своей даже до смерти, словом свидетельства о воскресении Иисуса Христа. Иисусство, вторая причина для радости в этот пасхальный день, то, что Христос подтвердил, кто Он есть, и истинность своих слов. Обратите внимание, ангел сказал женщинам, он воскрес, как сказал. Ну, сказать можно, воскресно сложнее. Он воскрес, как сказал. Христос, идя в Иерусалим, неоднократно останавливается и говорит ученикам. Вот мы восходим в Иерусалим, где Сын Человеческий будет предан в руки грешников, и поругаются над Ним, и убьют Его, и Он в третий день воскреснет. Братья и сестры, я сам не считал, но так вот такая информация у меня была. Богословы подсчитывали, сколько раз Христос сказал. 17 раз. Христос предупредил учеников, что Он будет предан, Его убьют он потом воскрес. И он воскрес, как сказал. Я уже говорил, я уже сказал, что сказать можно, воскреснуть не каждый сможет. Наверное, лет 15 назад, может, 10, прогремела на всю Украину такой момент. В Днепропетровске разбился молодежный лидер харизматической цели. Большой. Большая скорость, где-то вылетел, не справился с управлением, разбился, что называется. Эти люди, не соглашаясь с реальной ситуацией, обступили морг и требовали, чтобы им отдали тело, они будут молиться, чтобы он воскрес. Вмешалась милиция. Но никого не могли разогнать. Мы будем молиться. Вот он воскреснет, и воскреснет? И это продолжалось от три дня вокруг Мора. Они взывали, кричали. Что только они делали? И как вы думаете, брат Нет, он, он не воскрес. Он не воскрес. Но проблема. Они наделаны. Через таких людей и путь истины, сказано, будет в поношении. А Христос, если сказал, что Он воскреснет, Он и воскрес. Как сказал? Воскресением Иисус Христос подтвердил, что Он истинно есть Тот, за Кого Себя выдавал. Вот мы в пятницу вспоминали, читали это место, Христос говорит, вы называете меня учителем и Господом, и я точно то, то есть я Господь, Господствующий, Бог, пришедший во плоть. И именно через воскресенье Христос это подтвердил. Христос сказал, я имею власть отдать свою жизнь и опять принять ее. Обратите внимание, как пишет апостол Павел об этом послании к римлянам, первая глава. Павел, раб Иисуса Христа, призванный апостол, избранный благовестию Божьему, которое Бог прежде обещал через пророков в своих святых писаниях. Внимание! О сыне своем, который родился от земли Давидова по плоти и открылся сыном Божьим в силе по духу святыни через воскресение из мертвых открылся Сыном Божьим по Духу Святыни через воскресение из мертвых. Он подтвердил свое статус кво, что он истинный Бог и жизнечный. Это нас в нас, в наши сердца, радость, мы и можем, и должны. Его. <laughs> праздник Пасхи, праздник радости, еще потому, потому что это праздник освобождения, а, Прохождение смерти мимо. Слово Пасха имеет двойное значение. А в еврейском языке это два разных слова: Пассовер и Писан. Но когда говорится о выходе евреев из египетского рабства употребляется слово «пасаве» – освобождение, освобождение от египетского рабства. Когда вспоминается агнец, который должны, должен быть был заклан, и кровью которого были помазаны косяки дверей, чтобы ангел, губитель, который пройдет по Египту и стремит всех первенцев, прошел мимо, то я написал прохождения смерти мимо Апостол Павел пишет, что наша Пасха Христос, который был заклан за нас. Именно Христос одновременно, братья и сестры, освобождает нас от греховного плена и освобождает от вечной смерти, от деления Вчера были освобождены 277 и 276 человек. Ну, тут там разная информация. Я и 7, и 6, я в вот двух местах смотрел, кто какие подают. И обратите внимание, какие они были рады. Они по 2, по 3 года сидели, кто 2,5, кто 3, кто вот, э, за стенку а тут свобода. Свобода. Когда освобождается из плена, это радость. Когда люди освобождаются из тюрьмы, это радость. Когда люди освобождаются от греха, это радость. Когда я покаялся в сестры, я имел такую радость. Я землю под ногами не чувствовал. Я просто летал от радости, что Бог меня освободил. и сестры, и последнее я скажу. Почему праздник воскресения это праздник радости? Потому что в воскресении Иисуса Христа сокрыт залог и нашего с вами, Мы читаем 17 главу книги Деяния Апостола, где говорится, «Память свидетельствовал говорит, Бог подал удостоверение всем, воскресив его У гроба Лазаря Христос говорит в Марфе, я есть воскресение и жизнь, и верующий в меня, если и умрет, оживет. Веришь ли ты Вы знаете, братья и сестры, я вам приведу статистику, она, конечно, давнишняя давность. В Москве проходил опрос. Опрашивали 100 респондентов. Задавали три вопроса. Первый вопрос. Верите ли вы, что Христос приходил на землю? На этот вопрос почти 70 человек ответили «да». Верите ли вы, что Христос умер и воскрес? На этот вопрос ответило только 30. Но когда спрашивали третий вопрос, верите ли, что вы воскреснете, то один или два человека из ста ответили и то нет, нет. Но именно во Христе Иисусе сокрыт залог нашего воскресения. Павел пишет послание Фессалоникийцам. Если мы веруем, что Иисус Христос умер и воскрес, то и умерших с Ним Бог приведет. Бог приведет с Ним. Короткий пример, братья Книги пишу вам дети. Михаил Хорьев, Пишет. он вспоминает события, когда в очередной раз его отец был арестован коммунистической властью за И мама посетила отца в тюрьме, была на краткосрочном свидании. И прошла, была очень расстроена. Мы спрашивали, как папа дети, плохо. У папы очень болит сердце, пухнут ноги. Но мы понимали, что плохо гораздо больше, потому что мама плакала. Мама нам все не договаривала. А через некоторое время, может быть через месяц, к нам пришел дом человек и принес небольшую записку от отца которое было написано следующее. Дорогая моя жена и дорогие мои дети, если когда-нибудь, кто-нибудь вам скажет, что я умер, не верьте, я не умер, а перешел от смерти в жизнь. Потому что Христос есть в воскресенье жизни. И всякие верующие. веровать в воскресение мертвых, веровать в воскресение Иисуса Христа и в свое воскресение. И пусть Бог благословит нас радость. Слава Богу за все. Аминь. А, аминь. Помолимся, Кто хочет поблагодарить Бога?